Мы сейчас будем прыгать через костер. Ура! Ребят, я оделся. Короче, где моя куртка? Да, конечно. И с нами Сися. Hello. What is he doing? Hello. Я уехала на Мальдивы. Эту бутылку оставь, бутылку с собой не неси. Зачем? А как ты будешь собираешься телефоном и этим прыгать? Повернись. Что-нибудь на кинайгас. Бутылку поставим сюда. Ребят, мне страшно. Ух, очень. А если я туда упаду? Если я в костер упаду? А если упаду? Ну, пойдешь, да. Подумаешь. Горишь. Вместе сгорим. Потом сдохну. Выходите, давайте. Пошли отсюда. Альбер, у меня там места нет. Пошли, мне страшно. Потому что я обосралась. Я обосрусь скоро. Он горит. Долбы. Ребят, рядом костер. Тут костер. Прыгаешь? Не знаю, давай. Не. Uydu. Doktoran tartışacağım. Давай Сеся. Не, давай ты снимай. Давай ты прыгнешь. Давай ты прыгнешь, давай. Давай. Прыгай туда. Давай. Hopan sen kadar. Yok. Ha? Давай. Твою. Давай. Вот так. Давай, Сеся. Знаешь, да, что править? Еще. 3 раза. Сесть, давай теперь ты меня просто снимай. Давай. За ручки держи, прыгай. Нет, вот так прыгай. Раз, два, три. Раз, два, три, давай, быстрее. Давай. Ась, вот так сюда давай. Раз. Вот так сюда давай. Давай. Молодец. Еще раз. Давай. Так. Молодец, Габуля, еще раз, 3 раз. Где ты? Умница. Ну и как тебе? Мне понравилось. Вау. Боже мой. Ой, да. Сюда. Ой, да. Ай, подожди. Зачем телефон на пол? Все. Скраб. Да. Вот телефон пройти. Да, мне надо телефон вообще. Что? Куда бежишь? А куда идти? Домой. Пошли. Ребята, это было... Ага. Остались. Блин. Давайте туда тоже пойдем. Последний. Пошли. Сеся! Сесть, тебя вообще не видно. Тебя тоже. Давай ты будешь оператором. Давай.
Нет, сейчас уже подожди, Гагаш. Альпер задыхается. План А. Как убить ребенка. Альпер, встань с пола. С земли встань. Сжимайте глаза. Мне страшно. Первый раз костер вижу. Да, первый раз. О. Малащина хорошо прыгнул. Как убить ребенка? Сначала нужно сделать костер и заставить его под ним дышать. Вот так вот он и задохнется и умрет. Хороший план. Ай ты. Все, пошли. Идем. Ты же еще не умер. Ладно, что? Давай, пошли. Ты снимайся еще. Нет, Альпер, мы не уходим. Тебе не холодно? Не, мне не холодно вообще. Зато пропахнет вообще. Ну, мы уже попали. Мам, ты же хотела костер. Я правда игру. Я сам главный. Ребят, мне очень страшно. Все, пока.